Здравствуйте, дорогие наши зрители! Случилось то, чего мы все так боялись. Дело в том, что 19 мая Верховная Рада Украины проголосовала за проект постановления о переименовании отдельных населенных пунктов и районов. Таким образом, переименование Комсомольска на Горишней Плавне стало неизбежным. До конца никто не верил в то, что будет жить в городе под названием Горишней Плавне. То, что происходит сейчас, не передать ни словами, ни жестами. Такое ощущение, что уже второй день подряд над городом парит облако негодования, которое вот-вот взорвется. Как говорится, кулаками после драки не машут. Но хотелось бы, чтобы наши местные власти обратили внимание, к чему привело их бездействие, и они все-таки услышали мнение жителей города. Здравствуйте! Здравствуйте! Вы слышали, что вчера переименовали наш город? Слышали. И как вы относитесь В к этому? Ужасе, честно говоря. Не уши. А как считаете, кто виноват в том, что она переименовали? Власть. Наша им, или им давали директор? время на то, чтобы какие-то действия предпринять. И я считаю, что как бы недостаточно быстро или в полном объеме сработала наша власть. Потому что, ну что-то нужно было предпринять, чтобы все-таки мы остались или Комсомольск, или... Ну, не Горишними плавными, mm -hmm. конечно. Это... Очень плохо. Это беспредел. Беспредел. Нормально. Слава Богу, что коммунистичность сирушилась. А, вы, то есть, за то, что... Да, да, да. Ну, можно было бы, конечно, найти лучше название. Ну, и нам это нравится. Спасибо. Я тут очень давно живу и знаю, где был Горишняк, где Горишний плавник, из чего она началась. Ну, додуматься, Горишний Плав, Левобережный можно было назвать. А как кто виноват? Мэр наш виноват, ему захотел. А вообще-то это Верховная Рада постановила переименовать, угу. чтобы искоренить все, что есть коммунистическое, памятники Ленина и все прочее. А по мне, как бы ни назывался город, он тем и останется. Что толку с того? Что, а что такое переименовать город на карте Украины? Это вы вдумайтесь. Это бешеные деньги. Они же не один город переименовывают. Это от, отрицательно отношусь. Отрицательно. Да, это по поводу, это по поводу город, переименования. Да. Ну, дураки потом. А как вы считаете, кто виноват в том, что переименовали? Местные власти. Местные власти. Конечно, а кто? И почему не было никакого Референдум. референдума, никто не спросил у народа, что это за плавник? Отрицательно. То есть вы, у вас есть какие-то другие названия? Ну, молодежный можно было бы. Молодежный, назвать. да. А как вы считаете, кто виноват в том, что нас переименовали? Ну, я не знаю, наверное, рады виновата. Дурни же переименовала. Дурни? Конечно. Бежище, думаю, очень плохо относимся. Очень плохо. очень плохо, да. Нельзя было переименовывать. А как вы считаете, кто виноват в том, что переименовали нас? Виноваты власти, власть виновата. Придумали дурацкие законы, переименовывают теперь город. Город был комсомольском, наверное, для всех и останется в комсомольском. Спасибо вам. Как сказать? Конечно, лучше бы оставить исторически. Этот молодежный город, создавала его молодежь, лучше бы оставался, чтобы он был комсомольским. уже переименовали, так переименовали. А как вы считаете, кто виноват в том, что переименовали именно в Горишний Виноватых пилон? нет, это история. Эта история еще неизвестно, как он будет иметь. Может, через 50 лет или через 100 еще его как-нибудь переименуют. Поменяется политика, поменяется жизнь. Это ужас. Плохо датное Это Как нужно нас ненавидеть, чтобы так сделать? Я скажу так. Люди моего возраста и старше меня. Как был комсомоль, так и останется. А вот дети, может быть, моих детей будут считать, что это горишне плавнее. Мы привыкли к старому всему, конечно. Ну, новое, значит, будет новое. То есть, можно лучше принимать новое, да? Ну, а куда денутся? Что сказали, то будет же. Мы же не можем поменять, правильно? Не очень приятно извести. Не очень приятно. А как вы считаете, кто виноват в том, что переименовали нас именно в Ришнеплавне? Я думаю, что можно было вовремя успеть подать другое название, узаконить. И проголосовали за другое название. Ну, я так думаю. Читаю, це не, ну, не раціональне трападіння. Зділили названня, не поймеш, що воно таке, хоч перевод би робили, що воно таке, то таке, не поймеш. -то... Живеш де, у, у плавнях живу. Точно, при такої власті ми й дійдемо, щоб житиме у плавнях. Угу. Тому що за квартиру платити ціни зробили страшні, О, це уму не постижимо. Які ціни на, кварти... на квартплату, на цей газ, на це все. Чокнуться моє. Негативное отношение. Негативное, да. Не нравится название. Не нравится название. Да. А как вы считаете, кто виноват в том, что нас переименовали в грешней плавне? Наверное, ну, нынешняя власть. власть. Плохо. Много вот, если бы я сказала, я бы многое сказала. Ведь Комсомольск называли люди лучшие. Вот давали лучшим людям. И всегда в то время были плохие и хорошие. Но в честь... Пусть их было 10 человек, но в честь самых лучших был назван город. Они, сколько они трудились, сколько всего сделали. А в наше время взять, может, через лет 20 и переименуют то, что вот сейчас переименуют. Ко всему надо подступать мудро. Пошли и это обсуждали, обсуждали дело, и хотели назвать «Искра». Да, Ань? У, У нас когда-то искра была, а что-то горешнее плавник какой-то. Искра когда-то была здесь село, да? А назвали какое-то название непонятное, нехорошее. А как нравится. вы считаете, кто виноват в том, что нас назвали горишь плавник? Ну, потому что надо вот так интервью собирать, проводить какое-то среди населения, да, чтобы учитывали мнение жителей. Я вчера была в большом трансе, смотрела отзывы в интернете, действительно написано город, которого нет. Это очень трогательно. Комсомольск был комсомольск. А извините меня, плавни это, это не для города, наверное, название. Очень положительно. – Положительно? <laughs> – Да, рады, да. Мы да. очень рады, что не комсомольск, <laughs> <laughs> что не коммунистическое название. Да, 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 да. Давали выбор, почему-то вот не воспользовались. Люди не воспользовались. Сейчас, правда, возмущаются, что в не плавнее, да, да. Отлично. Да, да. А горишь не плавни, это вот как облака. А плавни это ж не болото, как вот говорят. Это лужи. Нет, это не лужа. Плавни, это, это когда разлив разлива, реки да. идет по лугу. Вот это называется плавник. Плохо, не нравится. Для города не годится такое название. Мы же не ПГТ, не село какое-то. Я вообще за да то, чтобы не менять название города. А тебе нравится название Хришни Плавни? Нам, как говорится, комсомольцам, оно абсолютно неприлично. Как все ветераны, приезжие сюда, которые раньше приезжали. Они все были против на сессии верховного этого головы Комсомольска. Еще до Кусупруна когда то был. Так что им больше я ничего не могу сказать. Ну, по-серьезному отрицательно, потому что его расстроили то поколение, которое номиновало. Что вот это изменилось? Богаче станем? Нет. Так что как-то молодежь, она вырастет, ей будет безразлично счастье, понимаешь? А я считаю, что это неуважение к тем людям, которые начинали строить. Негативно. Очень, очень негативно. негативно. И я видел очередь. Ну даже по не звучит. Раньше звучало комсомольчанин, звучало это как гордо, хорошо, а сейчас язык даже не поворачивается. Да, да, вот <laughs> Жабры будем отращивать. Спасибо. Так что очень плохо. Ну, как бы по большому счету, я не знаю. Не очень нравится мне это название. Uh -huh. Хотелось бы, наверное, по-другому все-таки называть. Как вы относитесь к тому, что переименовывают город наш? Очень плохо. Очень плохо. <laughs> спасибо, спасибо. Откуда они взяли, что это историческое название? Это было село, там, где карьер. А это построенный новый город. И они придумали, назвали таким названием. Это абсурд. Самый задаваемый вопрос наших читателей в социальных сетях это вопрос о том, можно ли изменить решение Верховной Рады по поводу переименования Комсомольска в горишне плавне. И мы решили обратиться по этому вопросу к юристу. Скажите, пожалуйста, кто все-таки виноват в том, что город переименовали в горишне плавне? Э, ну, Если так можно сказать, виной всему этому является закон Украины о э, так называемой декоммунизации, который вступил в силу в 21 мая 2015 года и ранее был принят, естественно, Верховная Рада Украины. Данным законом было предусмотрено, что в течение шести месяцев с момента вступления его в силу, то есть где-то до конца ноября месяца 2015 года, органы местного самоуправления, то есть городской, Комсомольский городской совет, должен был принять решение Самостоятельно о переименовании населенного пункта на иное название, соответственно, с учетом мнения жителей города Комсомольска. Как известно осенью 2015 года в городе Комсомольске были проведены общественные слушания среди жителей города, на которых было принято решение обратиться к Верховной Раде Украины и было высказано мнение о несогласии с переименованием города Комсомольска. На мой взгляд, осенью 2015 года никто из руководителей города не взял на себя такую ответственность принять решение. Я думаю, это было связано с нежеланием потерять потенциальные голоса среди электората таким непопулярным решением. Дмитрий Быков имел полное право и возможность реализовать в конце 2015-го, заняв пост мэра, имел все возможности повлиять на данную ситуацию, провести не одно, я думаю, общественное собрание, через свой аппарат и различные службы донести до жителей города Комсомольска все-таки реальное состояние дел и неотвратимость принятия решения о переименовании, предложить, может, некоторые варианты на переименование или организовать опрос. Скажите, пожалуйста, а что на данный момент может предпринять городская власть? Ну, как было ранее мной сказано, на данный момент положение закона Украины о декоммунизации, они являются уже реализованы. То есть как факт юридический, переименование города Комсомольска уже свершилось. Для урегулирования и стабилизации настроений горожан мной было принято решение. Просьба о необходимости срочно проведения внеочередного заседания депутатов городского совета, с которой я и обратился к господину мэру Дмитрию Быкову. Дмитрий Геннадьевич, разделяя и понимая тревоги жителей нашего города и важность наболевшего вопроса в срочном порядке, собрал и провел внеочередное заседание сессии Комсомольского городского совета, в результате которого мы смогли обратиться к президенту Украины Петру Порошенко и главе Верховной Рады Украины Владимиру Гроснову. Подчеркиваю, что только благодаря нашей сплоченной и оперативной работе мы использовали наш последний шанс. И голос 50-тысячного города был услышан всей Украиной. Мы остаемся комсомольскими. В результате мы оставляем название, но при этом обращаю ваше внимание, в рамках действия закона о декоммунизации четко должны понимать, что данное решение принято до конца 2016 года. И, по моему мнению, необходимо в течение полученных нами 9 месяцев обязательно осуществлять реализацию прав городских депутатов и требований проведения референдумов. Ну, на мое мнение, это как минимум двух за это время. Результаты его изъявления общественности и будут для нас с вами важнейшим показателем прямой демократии и свободы выбора жителей нашего города. Я Город Кировоград сейчас обратился в Верховную Раду с пропозицией. Я уже сказала на одноразово. Отсутний закон про проведение местного референдума. Нам нужно только на этом акцентировать увагу. Пройдет этот Зараз це відсрочка, я так розумію, це так? але закон він повинен бути виконаний для всіх. Тому, якщо ми не можемо провести референдум, ми не можемо зараз казати про те, що ми будемо його проводити. Звертання повинно бути до Верховної Ради про внесення там змін чи якось прийняття закону про місцевий референдум, бо громадські слухання не вирішують це питання. Дякую. В жовтні минулого року попереднє скликання депутатів Комсомольської ради направило таке звернення в адресу Верховної Ради. Якщо вважаєте, що потрібно ще одне звернення. Ні. Наша задача, найголовніше, щоб ми все-таки провели якусь роботу, але я впевнений, що якщо... Так же само останется 97%, которые э, будут доказывать и говорить, что Комсомольск должен оставаться названием города Комсомольска. Я считаю, что наша задача отстаивать их мнение. Вот и все.